И сразу предупрежу, что тоже среди холодильников LG, я уже вам говорил про это, есть вот прям в рамках одной модели, есть холодильники тихие, а есть шумные. И нужно смотреть вот в разных моделях, просто читать отзывы. Кто жалуется на шум, а кто не жалуется. Кто жалуется, значит, вам может попасть такой холодильник, который шумный. И еще хочу сказать, в принципе, холодильник LG на сегодняшний день достаточно ремонтопригодный и беспроблемный. То есть, если там сломается, обычно ломается это компрессор, либо драйвер двигателя компрессора. То есть, это специальный микрочип, который управляет работой компрессора. И тот ломается. И в обеих случаях мы, мастера, меняем компрессор. Меняем, устанавливаем, все, потом он работает, и никаких, в принципе, проблем нету.